Новое — это забытое старое. Вот есть такая вот в аптеке маска для ингалятора, шланг и бутылочка. Так, в бутылочке у меня можжевельник. Тут не так видать. Можжевельник, семена можжевельника, прополис, мед, чуть-чуть эффективных микроорганизмов, потом череда. Это тоже такие травы антисептические. И благодаря этому как бы аромату, который идет благодаря эффективным микроорганизмам и меду, и нашему антисептику, можно сказать,